Дух Святой, открой нам глаза сегодня. Научи нас Твою истину, чтобы мы могли стать такими, которыми Ты хочешь нас видеть. Во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал? Аминь. Аминь. Откройте, пожалуйста, послание 2 Тимофею. 2 послание Тимофею, 2 глава. Буду читать по 5 стихи. 2 Тимофею, 2 глава, с 3 по 5 стихи. Библия говорит: итак, переносить страдания, как добрый воин Иисуса Христа. Никакой воин не связывает себя делами житейскими, чтобы угодить военачальнику. Если же кто и подвязается, не увенчивается, если незаконно будет подвязаться. Сегодня я проповедую на теме «Добрый воин Христов». Добрый воин Иисуса Христа. Добрый воин Христов. Кто из вас хочет быть добрый воин Иисуса Христа? Аллилуйя. Библия говорит нам, повсюду в Библии мы видим то, что все верующие люди воины. Вы слушаете меня? Все христиане мы должны быть воины. Человек, который не знает, что идет духовный бран, как верующий, это человек вообще еще не пришел к вере. Он вообще еще не ошакнулся, он еще не проснулся в духовном мире. Мы живем постоянно в бране каждый день. Где тот парень, который пришел? Мы живем в мире, где постоянно идет борьба. Вы слушаете меня? Если вы живете в миру, вы даже не осознаете это. Но каждый день ваша жизнь подвязается брани. Борьба, битва, жесточайшая битва. Но, конечно, если вы живете в миру только, у вас меньше шансов, победить. Потому что там вообще нету победы, если вы живете в миру. Потому что вы живете у того же человека, кто воюет против вас. Вы живете под его непосредственным контролем. Вы слушаете меня? Вы живете под непосредственным контролем сатаной, который бьет вас, который издевается над вами, и вы не можете победить его, потому что вы вообще не имеете силу, чтобы победить его. Люди, которые имеют шансы победить дьявола, это люди, которые уже искуплены Богом, которые спасены кровью агнца, которые живут с Богом каждый день. Аминь. Когда вы начнете жить с Богом, тогда у вас появляется возможность сражаться с сатаной и победить. Аминь. Так что, если вы верующие, вы знаете, что война еще реальна, брат еще реально, но теперь вы имеете все потенциал быть победителем. Сейчас вы имеете вся возможность быть победителем в этой брани. Не просто может быть вы победите, вы вообще уже имеете победу, потому что Иисус уже обеспечил вам победу. Но Иисус, все равно Бог говорит нам, итак, перенеси страдания, как добрый воин Иисуса Христа. Почему страдания? Дело в том, что если ты воин, ты не можешь избежать страдания. Даже на репетиции, на тренировке. Ты должен качаться, репетировать или тренироваться. И в эти вещи, не очень, когда ты тренируешься в войне, она не очень легко для твоей плоти. Аминь. Когда мы думаем о войнах, мы думаем о всяких вещах. Мы можем думать о беге с 5 часов утра или 4 часов утра. Люди начинают бегать. Мы можем думать о приказе и так далее. Но сегодня наша брань не физическая, как войны советской армии или украинской армии. Когда мы смотрим в Ветхом Завете, я уже сказал это в прошлый четверг,
To Vetki Zavet Pone, Naponine, Vetki Zavet Naponin, Wojnamy. Naponine wojnamy. I my widzimy, że tam ich wojny były w основном физическими. Но наши с вами, Библия говорит, что мы не боремся, мы не воюем против крови и плоти. Когда мы говорим о том, что верующие находятся в брани, то мы не говорим, что наша битва против людей. Мы не воюем против людей. Ты сказал, это воры пришли ко мне домой, они ограбили меня, и они сбили меня, или что мне поделать, если люди пришли, они хотят бить мою жену, или что-то подобное. В твоей голове должен быть такое всегда. Что наша битва не против крови и плоти. Наша битва ни в коем случае не против людей. Вы слышите? Поэтому я не могу понять, и я не могу терпеть, что верующие дерутся, или верующие кричат на друг друга. Если вы в этой церкви, и вы кричите на другие, вам надо пересмотреть свою жизнь. Даже если они, вы сказали, может быть, вы скажете, они обижали меня. Да? Даже если они обижали вас, вы должны знать Слово Божие, по которому мы живем. А Слово Божие говорит, наша битва, наша брань не против крови и плоти, не против людей. Мы призваны иметь только одно отношение с людьми. Мы призваны только любить людей. Это единственная обязанность, которую мы имеем к людям. Мы не призваны воевать с людьми. Мы не призваны воевать с другими церквями. Мы не призваны воевать с другими пасторами. Мы призваны любить людей. Наша брань не против крови, не против плоти. Если ты воюешь против людей, если твой сын, или твоя дочка, или твои родственники, они тебя не понимают, и они начинают тебя ругать, или тебя поносить, и ты начинаешь кляться, и биться, и кляться, и делать всякие гадости, ты еще не верующий. По-настоящему, да, ты спасен, ты идешь на небо, но Иисус не отражается в твоей жизни. Ефесянам 6:12. Ибо наша брань, откройте, пожалуйста, Ефесянам 6:12. Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесных. Библия говорит, наша брань против людей, так? Но дальше идет, но против властей и начальства. Я слышал какую-то историю, что в Одессе кто-то проповедовал, американец один проповедовал на этой теме, на конференции. А там были представители КГБ. А он проповедовал, что мы должны воевать. Мы должны не свергать власти и начальство. Дорогие товарищи из КГБ не разбирались. То есть они не узнали разницу. Они не знают, что тот брат бедный, о котором они хотели это самое убить и уничтожать, они, поняли так, что эта церковь призывает людей не свернуть, тогда был Кравчук, не свернуть Кравчука. Вы секты. Вы призываете людей к войну, вооруженному восстанию. Это не то, о чем речь идет. Аминь. Власти, если Библия уже говорит, наша брань не против власти, не против крови и плоти, не против человека, люди, которые стоят во власти, они же люди, правда? Это уже решит, это уже разрешает все эти проблемы. So, наша брань не против людей, не важно, где они находятся. Может быть, наши соседи, может быть, они находятся в власти, люди есть люди. Аминь. Мы не воюем против людей ни в коем случае. Поэтому, когда люди в миру ругают правительство, когда люди в миру ругают президента, мы благословляем правительство и президента.
Amen. Однако, мы знаем, что мы живем в реальном мире, но кроме реального мира, который мы видим, есть также очень реальный духовный мир, который мы не видим. И в этом духовном мире есть также власти и начальство. Библия говорит, они мироправители, они правят мира тьмы века сего. Мира тьмы. Вот, против этих правителей мира тьмы верующий борется. И главный из них – дьявол. Дьявол, он главный, самый главный. Так? Вы это знаете. Кто-то говорит, я не верю в дьявола. Поэтому он так тебя бьет страшно. Когда ты не веришь в него, он просто тебя бьет как футбол. Он просто издевается над тобой. Но когда ты знаешь, что он есть, и ты знаешь, как противостоять ему, Библия говорит, что противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Когда вы начнете его прогонять, вы будете знать, что он убежит от вас. Мы говорим о том, что израильтяне воевали физически, но наш брат сегодня уже не физически. Тогда против кого мы боремся? Против дьявола, так? Но это неверно, когда мы говорим, что мы боремся против дьявола. Вы слушаете меня? Я же вы это очень хорошо поняли сегодня. Мы не воюем уже против дьявола как такового. Мы уже не боремся против дьявола как такового. Наш брань против дьявола сейчас, это уже является... вы знаете, когда, допустим, допустим, фашистская Германия, так? Вы знаете, что после того, как Гитлер уже совершил самоубийство, армия их еще продолжает вести войну, так? То же самое положение мы находимся в духовном мире. На самом деле, дьявол уже побежден полностью. Аминь. Но он ведет как бы партизанскую войну. Можно сказать, что он ведет партизанскую войну против нас. И то, что мы делаем, это всего лишь очистки дорогу. Чтобы то, что враг побежден, это одно дело. Но надо перезахватить те территории, которые он владел все время. Вы понимаете? Допустим, Гитлер был побежден в Германии, но в это время советские войска еще вели освободительные войны, чтобы освободить те территории, которые владели дьявол раньше. То же самое в духовном мире происходит. Колоссянам 2:15. Откройте, пожалуйста. Колоссянам 2:15. У нас основные враги, 3 враги, против кого мы воюем. Дьявол – это самый последний из них. Вы слышите? Смотрите все на меня теперь. У нас верующий призван воевать против 3 врагов. Первый из них – это дьявол. И он это самый простой враг. Для верующего. Для мира всего – это самый страшный враг. Но для нас дьявол – это самый простой враг. Потому что он уже побежден. Колоссянам 2:15. Отъяв силы у начальств и властей, властно подверг их позору, восторжествовав над ними собой. Иными словами, здесь написано, что Иисус отъял, отобрал силы у начальств и властей. Или у дьявола, можно так сказать, Иисус отъял все силы, которые имел дьявол раньше. Иисус что делал? Отъял от него силы. И потом, после этого, Библия говорит, и властно подверг их позору, восторжествовать над ними собою. Что это обозначает? Вы когда-нибудь смотрели фильм? Римские, такие старые фильмы, римские фильмы такие, во время Римской империи и римские войны. В древности, когда государство какое-то или империя какое-то побеждает другое государство или другое империя, они захватывают царя этого государства. Аминь. Они захватывают царя,
И когда они захватывают царя и военачальника, они их, как то, что называется, подвергают позору. Публично. Сейчас осталось какой-то часть из этой традиции. Это то, что мы называем парад. Откуда произошло? Вы знаете, что у нас бывают парады, да? Воинские морские парады, но октябрьские парады, революции парады. Всякие парады бывают, так? Откуда это пошло? Традиции парады. Парады пошло от того, что когда одно государство вело войну против другого государства и победило это государство, побежденная страна или победившая страна устраивает парад. Парад это обозначает перевод, словесный перевод парад обозначает демонстрировать, показывать что-то явно. Амин. Это значит зрелище. Парад, это как зрелище. Парад, есть другой пример парада, вы поймете сейчас. Вы видите, обычно бывает демонстрация мод. Женщины показывают разные одежды, да? Это иначе говорит тот же самый парад. Парад можно говорить вместо демонстрации мода, можно говорить парад мода. Амин. Так что парад, который мы делаем, это демонстрация, это явление, это показ чего-то. И что такое парад после войны? Парад после войны это демонстрация миру, что враг побежден наш. И как они это делают? Они подвергают врага позору. Каким образом? Они очень часто, если они подписали договор, да, о капитуляции, да, они посаживают этого побежденного царя в лошади, как это называется? Колоснице, так? Колоснице, да. Побежденным в безобразном манере. И еще хуже вообще-то то, что делали, они связывают эти цари к этим коней, к этим лошадям, колесницам. Связывают их на колесницам. И позволяют колеснице бежать так быстро, что эти люди просто на полу таким образом убивают их. До смерти. И люди все начинают скандировать и аплодировать и радоваться, настоящее демонстрировать силу их оружия. Вот то, что называется парад. Сейчас в современном мире в основном так не делают, они приглашают их на суд. Мировой суд и так далее. Тогда суд это уже значит, победа в войне это уже суд автоматически. Амин. И поэтому они таким образом наказывают их. Вот поэтому, когда Иисус, посмотрите в 15 стихе, здесь говорит, что Он отъял силы у начальств и властей, и что Он властно подверг их позору, восторжествовав над ними собою, это то, что имеется в виду. Что Он отъял у них силы, а потом подверг их позору, вот таким образом. Что значит восторжествовав над ними? Восторжествовав, это значит на торжестве. Как бы торжественно, как бы на параде подверг их позору. Вы понимаете? Так что о ком речь идет, если общем взять? О ком речь идет? О дьяволе, правда? 2000 лет тому назад, когда Иисуса распяли, что значит, Библия говорит, мы знаем, что на третий день Он воскрес, так? Что значит Его воскресение? Его воскресение значит знамение или знаменательность о том, что дьявол подверг позору. Именно на воскресение Он не просто сказал, что я победил смерть, но на самом деле в духовном мире был устроен парад. Было устроено торжество в духовном мире. Вот это событие, которое произошло в духовном мире, когда Иисус связал начальство и властей и подверг их позору, это то, что описано здесь в Колоссянам 2:15. Амин. Теперь
Ακονσάτενε σούτ πριγավոր. Ισιόνι Βένος, σατανέ. Δεν слушайте με. Ακονσάτενε πριγավոր ισιόνι Βένος. Поэтому он еще ведет партизанские войны. Поэтому, но, когда человек спасен именем Иисуса Христа, он освобождается от власти сатаны автоматически, потому что сам сатана понимает, что он побежден в жизни этого человека. Поэтому, когда мы проповедуем во имя Иисуса, каждый человек, кто хочет, освобождается и выходит из-под контроля дьявола и становится спасенными. Вот почему так просто мы с вами, дьявол нас опускал, и мы становимся спасенными. Вы понимаете? Поэтому дьявол, самое большое оружие дьявола против верующих людей, это ложь и угроза. Ложь и угроза. Дьявол не хочет, чтобы вы знали ваше право. Дьявол лжет, что я убью тебя, я убью твоего мужа, он всякую вещь, ерунда он может сказать вам. Я лишу тебя зарплаты, ты не будешь иметь ничего. Если ты верующий, ты можешь смотреть ему прямо в глаза и открыть истину. И провозглашать истину, что Иисус отнял у тебя силы и подвел тебя позору. Поэтому, когда мы смотрим Евангелие, одно из оружий Божьих, которое написано в Ефесянам 6 глава, это есть поиск истины, так? Истина есть одно из самых сильных оружий верующего человека. Потому что дьявол всегда лжет. Он знает, что если ему удастся тебе обмануть, ты бессильный, ты сам капитулирован у него. Но каждый верующий должен знать, что дьявол это не самая большая, это не самая главная проблема, которая у него есть. Скажи соседу, дьявол это не твоя самая большая проблема. Это не твоя самая большая проблема. Вы некоторые из вас, вы не говорите. Говорит, дьявол это не твои самые главные проблемы. Скажите друг другу. Скажите соседу. Амин. Единственное, что дьявол будет использовать против тебя, это незнание. Если ты не будешь знать, что ты, и может быть кто-то скажет, и дьявол даже тебя скажет, но это же Иисус победил здесь. Причем я. И дьявол тоже тебе скажет, это же Иисус, а ты такой слабый, смотри на себя. То посмотри Ефесянам 1 главу. Ефесянам. Я учу нас сегодня о власти, о том, что мы войны. Но я хочу, чтобы вы знали, что наша война, как таково, не против дьявола. Да, мы воюем против дьявола, но это не самая страшная война. Аминь. Это самая легкая, которую мы можем запросто выиграть. И мы должны запросто выиграть. Мы уже стоим в этой победе. Ефесянам 1 глава, 19 стиха. И как безмерно величие могущества его в нас, верующего, что Библия говорит? Как безмерно величие могущества его в кого? В нас, верующих. Скажи, его могущество. Могущество Бога. Величие его могущества. Величие его могущества находится во мне. Его победа над сатаной во мне. У меня. Теперь считайте дальше. Под действием державной силы его, 20 стих, которую он воздействовал во Христе, воскресив его из мертвых,
и посадив, одесную себя на небеса. Вот то, что произошло, когда Иисус воскрес из мертвых. Я уже это вам говорил. Что Он не просто воскрес из мертвых, чтобы сказать, что Он воскрес из мертвых. Видите, многие христиане, они так обрадовались за то, что Иисус воскрес из мертвых, что они уже даже не успели задумываться. Зачем вообще-то Он воскрес из мертвых? Мы только радуемся, Иисус воскрес, Он воскрес, аллилуйя. Но что это тебе дает, Но что это тебе дает? Ты же должен знать, что это мне дает конкретно. Вот это именно о чем я говорю сейчас. Что Его воскресение из мертвых обеспечил мне победу над дьяволом. То есть Его воскресение из мертвых обозначает парад победного парада над дьяволом. Его воскресение из мертвых значит Его торжество, когда Он подверг сатане позору. И для нас, поэтому Библия говорит здесь, 21 стиха, 20 стиха, извините, которую Он воздействовал во Христе, воскресив Его из мертвых и посадив одесную себя, Он воскрес из мертвых, и сидел, и был посажен одесную Бога на небеса. 21 стих. Превыше всякого нашества. Вы уже знаете, что такое нашество, так? Превыше. Девушки, слушайте сюда. Он был вознес на небо превыше нашества всякого, превыше всякой власти, силы и господства. Иисус, когда Он победил сатаны, потому что Он уже подверг ему позору, его позору, Он поэтому восстал превыше сатаны и всех нашеств, властей, господства и всякого имени. И слушайте внимательно. Всякого имени. Именуемого не только в этом веке, но и в будущем полностью. Это значит, всякий дьявол, любой бес здесь, сейчас, в прошлом, в Африке, в Азии, в Европе, в Индии, любой бес, любое нашество, любое, и власти, которые правят зло тьме века этого, уже под Иисусом, не только на Украине, но везде, вчера, сегодня и даже на всякий случай, завтра и 100 лет, через 100 лет. Превыше всякого нашества и власти и силы превыше. То есть раз верит, что Иисус на самом деле выше всякого нашества. Так? Он выше. Так дальше. Не только в этом веке, но и в будущем. Так что все вопросы решены. Многие из вас думают, пока я здесь, я побеждаю дьявола, пока я в церкви. Но когда я уйду отсюда, я не знаю, что будет. Успокойся. Превыше дьявола не только в церкви. Иисус выше дьявола. Иисус выше проблемы, не только в церкви. Но успокойся в том, что Он превыше его в церкви, на улице, дома, когда ты со всеми неверующими на работе, знай, что ты выше. Вместе с Иисусом ты выше эти все проблемы, все бесы, все атаки и так далее. И ты скажешь, я не знаю, что произойдет, если я поеду на дачу или я уеду на отдых, и когда ходил в церковь нету рядом, и нету церкви рядом, и так далее, и так далее. И я нахожусь далеко где-то. Я не знаю, без церкви, как я буду выжить, как я выживу, и так далее. Через год, через 2 года, что будет со мной? Библия говорит, что не только в этом веке,
не нещом време, но и в будущее. Иисус вещи на час. Через год, в другом месте, ты всегда можешь быть вещи обстоятельств, вещи проблем, вещи дьявола, вещи бесов, вещи на час, вещи властей. Сейчас, завтра, на Украине, за рубежом, установи себя в этом. So, раз Иисус вознесся и посажен вещи, а я с ним, согласно Ефесянам, 2 глава 6 стих, я посажен вместе с ним. Так, все то, что идет об Иисусе, тоже речь идет обо мне. Так? Это то же самое обо мне. То я больше не должен бояться дьявола ни в каком случае. Ни здесь, где их мало, ни в Индии, где их много. Я все равно вещи. И это ничего не меняет. Самое интересное впереди, 22 стих. И все покорил под ноги его, и все покорил под ноги его, и поставил его, Иисуса. Ефесянам 2:6 говорит, что когда речь идет об Иисусе, речь также идет о тебе. Потому что ты посажен вместе с ним. Так что можно говорить, и все покорил под ноги его и под моим ноги. И поставил его, можно сказать также, и поставил меня выше всего. Главой. И поставил его, что Иисус Христос, так? Выше всего главою церкви. Почему главою церкви? Вы знаете, если Иисус посажен, то это должен быть выше. Либо я, либо Иисус. Мы есть часть церкви, так? Он есть глава. Он выше. Но если Иисус есть глава церкви, а церковь есть что? Ты в этом теле? Серьезно? Это правда. Ты в этом теле. Иисус есть глава. Значит, если Иисус посажен выше на час, а тело где денется? Куда денется? Не понял. А? Никуда не денется, правильно? Потому что голова всегда двигается с телом. Вот почему написано там в Ефесянам 2:6, что мы были посажены вместе с ним одесную Бога Отца. Когда Иисус был посажен на небе, ты был посажен с ним по той простой причине, что ты его тело. Он голова. Или он глава, но ты его тело. Так что Библия говорит, он покорил все под ноги его. Под ноги кого? Иисуса. Если Иисус есть глава, и Библия говорит под ноги его, ноги это что, голова или тело? А? Не понял. Значит, на самом деле, то, что Библия имеется в виду, то, что имеется в виду здесь, это значит, все начальства, все власти, все бесы и дьявол посажены под церкви, под ноги Иисуса. Значит, подо мною. Потому что, даже если ты самый последний член церкви, ты ниже ноги уже не бывает никуда. Значит, даже ты, самый слабый, самый последний член церкви, все равно, даже если ты самый слабый, ты все равно по-любому над дьяволом. Хотя мы знаем, что Бог нелицеприятен. Так что мы все равны, дети Божьи, равны. Мы имеем разные должности, пастор, учитель и так далее. Но мы все дети Божьи, так? Мы имеем одни основные права. Амин? Но скажем, что ты даже не веришь в это. Скажем, что ты считаешь себя самым такой слабым в церкви. Скажем, все в этой церкви лучше тебя даже, на самом деле. Скажем, что все лучше тебя. И ты просто такой, вообще не знаю, куда девать. То слушай,
Даже в таком состоянии ты можешь побить сатану. Даже в таком состоянии дьявол тебя не страшен. Почему? Потому что он покорил все под ноги. Ты где-то здесь. Может быть, пятка, но с тем Божьей. Еще сзади ты Божьей, удар, ты Божьей на его нажмет. Это самое. Вы не должен быть вам страшен. Это значит, колдуны, они служат дьяволу. Шаманы служат дьяволу. Гадатели и все остальные люди, они служат дьяволу. Это значит, дьявол вместе с ними, со всеми колдунами, со всеми гадателями, со всеми шаманами, под Бог специально поставил их под, чтобы те никогда не боялся их. Сколько бы их не было. Братья и сестры, я говорю, что вернать. Если ты говоришь, что, они его проделали, или как это говорят. Поделали его. Они его робили. Поробили. Если кто-нибудь в вашем доме пороблен, подойди туда. Да, слушайте, подойди туда и говори, слава Богу, что здесь нашелся одного верующего. Вот я пришел. Значит, дьявол, пойми-ка, там написано, что все начальства, все власти, все имена, поэтому, какие бы ни были имена, меня вообще это не заинтересует. Все под мои имена. Так что, хорошо, убирайся отсюда. Оставь его, спокойно, все. Уйди. Когда вы сделаете, так я вам скажу, давайте посмотрим, что случится. Иаков 4:7. Иаков 4:7. Что случится? Иаков 4:7. Когда вы повелеваете дьяволу, всякий раз Библия говорит нам, так, итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу, и что? От кого? Это значит, независимо, сколько вам лет. Это значит, независимо, мужчина или женщина. Независимо, богатый или бедный. Это уже постановлено так. Что ты прикажешь во имя Иисуса, любой бес, любой дьявол убежит от вас. Конечно, очень часто некоторые люди пытаются изгонять плод. Ты не можешь изгонять плод. Допустим, кто-то пришел и говорит, пастор, помолись за меня, чтобы это бес ушел от меня. Какой бес? Это у меня дух обжегся. И вы знаете, что пастор сказал? Пастор сказал, иди сюда. Такие изгоняются только постом и молитвой. Правда? Я тебе даю? Да. Иди пости 7 дней, дух обжегся, навсегда идет. Короче, вы поняли, что нельзя изгонять плод. Когда это ты это делаешь, никто не поделаешь. Это не дьявол. Ты только теряешь свое время. Дьявол выйди. Но это не дьявол, это же ты идиот. Сам дьявол делает, а ты изгоняешь дьявола. Извините. Кто-то говорит, я не знаю, нужно, очень многие говорят, давайте будем изгонять духа телевизора из нашей церкви. Чтобы люди больше не смотрели телевизор. Да, потому что они смотрят эти китайские, эти южноамериканские фильмы. Поэтому нельзя. Пускай люди больше читали Библию. Давайте изгоним духа телевизора. Ну, это ерунда, ну. Ты не сможешь изгонять плод. То, что человек сам может.
То, что разум ощется. Понимаете? Кто-то подошел ко мне и говорил, я хочу курить, я люблю курить, мне хочется курить. Изгоните с меня этого духа курения. Я говорю, как тебе, ты хочешь курить? Я говорю, тебе хочется курить? Он говорит, я не хочу, но мне хочется. Тебе хочется, да? Да, я не могу делать без. А зачем тогда изгонять? Изгонять до конца, пока тебе хочется. Дьявол вообще уже ушел давно. Все верующие, которые еще курят или еще зависимы от какой-то обычной, когда за вас помолились за освобождение, вы шли из мира, да, вы привели, может быть, дьявол уже тогда действительно вмешался. Но когда вы уже пришли к Богу, за вас молились, за молитву освобождения, значит, дьявол уже давно ушел. Это уже вам надо сказать самому себе, плоть, теперь успокойся. Дьявол ушел, прекрати. Амин. А то это не дьявол. Дисциплинируй себя. Так что, если у вас есть дух обжорства, так и изгоняются только постом. Я только хочу вам делать баланс, чтобы вы имели баланс. Чтобы вы не начали сказать, почему я изгоняю без, а он не ушел? Если это дьявол, он должен уйти. Амин? Амин. Слава Богу. Вот, здесь Библия говорит, противостаньте дьявола, и он убежит от вас. Так что Иисус Христос уже был превознесен выше всякой нашей власти. Имей с ним. Если вы работали когда-нибудь в структуре, где есть начальники, начальство, сначала есть начальник цеху или какого-то, так? А потом начальник отдела или как? А потом идет начальник, главный, может быть, заместитель директора. А потом идет директор. Если ты всего лишь рабочий, то, что скажет тебе, когда начальник цеху тебе говорит, что сделаешь, ты делаешь, правда? Но если суд приходит и регулярный начальник отдела говорит начальнику цеху, делай что-то, он делает, правда? И если заместитель генерального директора приходит и говорит начальнику отдела, что ты сделаешь что-то, он делает, правда? Точно так же оно есть в духовном мире. Первый начальник идет власти. Когда они говорят свои бесы, и кадуны и так далее, это они подчинены властям. И кадуны, и шаманы, они подчинены власть. Но над властями идут начальство. Так? И начальство, власть подчиняется начальству, или наоборот, начальство подчиняется власти, а потом власти подчиняются мироправители века сего. Так? И эти все подчиняются с духов злобы поднебесным. Но Библия говорит, и над этим все стоит дьявол. Но кто из вас знает, что если даже заместитель директор что-то скажет, все должны повиноваться ему, кроме генерального директора. Но если тут же придет генеральный директор, это как дьявол, да, скажем. И скажет, прекрати, не делай так. Он это не сделал, еще. Но кроме этих всех, можно еще найти учредитель или основатель предприятия. Либо это государство, хозяин. Ты как хозяин в этом положении. Ты все, которое над всего. Это то, что имеется в виду здесь. Что Иисус понялся превыше всего. И его поставили над всеми. Над самого главного до самого низа. Поэтому ты абсолютно над. Ты как учредитель. Это ты учредитель назначал генерального директора. Аминь. Это просто он работает там. Можно его снять. Точно таким же образом, как начальник цеху должен слушать заместителя директора, точно так же
na czas, no, ducha na czas, ale vlasti dość slušat mira pravitele vekasivo, no este idiot уже. Основатели предприятий. О, все уже. Извините. Вот так дьявол должен трепещить перед вами, верующими. Потому что все под вами теперь. Все под вашими ногами. Амин. Так что, извините, дьявол не самый главный враг. О, жалко. Что время уже подходит, поэтому я тернашат во время. Дьявол не самый главный враг у нас. У нас мы должны быть, мы призваны быть воины, добрыми, хорошими воинами. Но дьявол запросто мы побеждаем его. Амин. Он не самый страшный. Два другие враги, которые у нас есть, против которых нужно бороться, именно по-настоящему, мы рассмотрим в следующее воскресенье. Речь идет о верующих. Только верующие просто так могут победить дьявола. Но неверующие, которые не имеют власть в имени Иисуса, не то, что не победят. Они вообще служат дьяволу. И дьявол дает им приказ. Они даже не знают, что дьявол есть. Они вообще не видят дьявола. Они вообще, короче, просто рабы дьявола. И дьявол посылает их, как он хочет. Поэтому Библия говорит нам, Колоссянам 1:13, еще 13, что Бог выводит людей из царства тьмы и приводит их в царство света. Когда-то я был выведен из царства тьмы и был приведен в царство света. И когда-то вы тоже были выведены из царства тьмы и приведены в царство света. Но есть некоторые, большинство людей в этом городе, в Киеве и на Украине, все еще находятся в этом царстве тьмы. Поэтому, если вы пришли сюда первый раз, в эту церковь, вы должны выйти из-под контроля сатаны. Вы должны пойти покровительство Иисуса Христа и стать его детьми. Только после того вы начнете изгонять дьявола. Только после того вы начнете иметь власть